Книга Притчи, 14 глава, 34 стих. Притчи, 14:34. Я проповедую сегодня на теме праведность возвещает. Праведность возвещает. Я вижу, что все уже имели привычку не записывать. Вы должны приходить в церковь с вашими тетрадками. Значит, так называемые лидеры. Это, между прочим, будет вам полезно. Может быть, придется с кем-то поговорить на этой теме на улице, а ты не знаешь, что сказать. Я помню, что у пастора была проповедь по этому поводу. А дальше ничего не сможешь сказать. Это не должно быть так, правда? Мы должны быть компетентными на всех темах. 14 глава, 34 стих. Здесь Библия говорит, праведность. Вы забыли, что не разговаривал два человека одновременно, а то они не услышат друг друга. 34 стих. Праведность возвещает народ, а беззаконие, бесчестие народов. Братья и сестры, поедьте в любую страну сегодня земного шара, вы обнаружите, что все страны, все государства делают все возможное. Они тратят миллионы и миллиардов денег на экономику. Они приглашают всяких экспертов. Они посылают людей в обучение, в институты, в университеты и так далее. Они делают все, о чем можно только думать. Только для того, чтобы их страна поменялась. Экономически, политически, социальной жизни, чтобы уровень жизни поменялась. Вы думаете, что всякая страна беспокоится об этом? Что каждое государство беспокоится об уровне жизни их людей? Вы думаете, что каждая страна хочет, чтобы быть могущественной, влиятельной и популярной? Аминь. Каждая страна абсолютно тратит все бюджеты на это. Зачем существует бюджет? Бюджет существует для того, чтобы страна могла существовать и чтобы она могла развиваться. Каждая страна хочет развиваться. Каждая страна хочет выглядеть больше, лучше и крупнее. И они делают это разными способами. Кто-то, ставит ставку на демократию, кто-то делает ставку на экономику, кто-то делает ставку на образование, кто-то делает ставку на молодежь, кто-то делает ставку на семьи, кто-то делает ставку на, просто общественный слой. По-разному люди это делают. Почему была революция в Руси, тогда раньше? Это только потому, что люди хотят изменения, они хотят благосостояние людей понять. Правда? Поэтому люди понялись в сторону революционеров или меньшевиков, большевиков и так далее. Это потому, что люди хотят жить лучше. Люди хотят, чтобы их страна выглядела лучше. Люди хотят, чтобы их страна стала действительно лучше, с авторитетной державой, сильной державой. Но очень часто в их поисках в лучшей жизни мало кто обращает внимание на самое главное. Кто из вас знает, что на самом деле, когда суета слишком много, когда действительно суета много, ты часто не делаешь то, что нужно. Во время суеты, очень часто люди не могут сообразиться, они просто ходят вокруг точки. Они просто блуждаются всего-навсего. Масса своем. И в наших государствах, и в нашей стране то же самое происходит. И, к сожалению, некому им говорит, или кто-то говорит им, но им некогда слышат. Вы помните, когда Павел ездил на корабле, и он говорит, что так говорит Господь, у нас будет кораблекрушение, поэтому давайте сделаем какие-то поправки здесь. Они сказали, ты что, здесь у нас все хорошо, здесь все в порядке. Здесь эксперты говорят, экономисты говорят, здесь геологи говорят, а ты кто вообще? Какой-то неизвестный заключенный. Это иди отсюда, ты будешь слушать. Он проповедник, они не знают, что информация, которая идет
от Божьего слуга, который подключен к небу, намного ценнее, чем информация, которая идет от экономистов и специалистов разных. Now, если вы найдете мужа, который подключен с небом, oh God, и вы найдете тысячи специалистов, лучше брать этого пророка Божьего, потому что точно он скажет тебе, хочет, не хочет. Может быть, тогда не соглашается с логикой. Это будет правда. Now, что Библия говорит о возвышении народа, или нации, или страны? Что Бог говорит о том, как подняться в авторитете, престиже, в уровне жизни народов. Притчи говорит, мы с вами знаем, кто писал притчи, это Соломон. Он и глупец был. Еще не нашли другого человека, который умнее его до сегодняшнего дня. И говорится, праведность, именно праведность. Мы ищем повсюду, но об этом мы никогда не задумывались. В том-то и дело. Именно праведность возвышает народа. Праведность возвышает. Праведность — это не позор. Праведность — это не то, что соблюдают или режим, или какой-то склад жизни, который соблюдают только какие-то религиозники. Нет, вовсе нет. Праведность — это не какой-то образ жизни, который ждут только какие-то фанаты. Праведность — это не то, что, вообще слово, которое не принято использовать в кругах интеллигентов. Вау, это ошибка большая. Единственное, что способно и что может по-настоящему возвещать или возвысить народа любого, есть праведность. И я вам скажу, праведность возвещает. Библия говорит, что благословение Божье обогащает и печаль с тобой не приносит. Я знаю, что есть другие массу способов, как можно возвещаться мимо праведности, и ты увидишь в конце времени, что это гибелью закончится. Но есть благословение, братья, которое обогащает и которое печаль с тобой не приносит. Да есть то, что Бог говорил. Божий путь к возвышению народа и нации написано праведность. Возвещает. Вау. Может быть, ты ищешь улучшение в своей жизни. Может быть, ты ищешь возвышение, понятие на работе, или у себя в социальной сфере, или где угодно. То, что тебя поднимет и возвысит на этот стих не заканчивается там. Говорится дальше, праведность возвещает народ, а беззаконие, грех, бесчестие народа. Грех — это бесчестие любому народу. Грех — это уничтожает. Грех уничтожает, грех разрушает, грех гибнет, грех грех приносит позор, стыд, посрамление любому народу. Я могу вам это доказать. Почему Африка такая отсталый континент сегодня? Потому что долгие годы наши предки не знали Иисуса, не знали Жehova Бога. И они просто поклонялись идолам. Они жили, как они хотели, жили в грехах, купались в грехах и все остальное. Почему Америка первая страна в мире сегодня? Потому что эта страна была построена на Евангелии. Вы слышали кто-нибудь когда-нибудь? И, до сих пор они держат сейчас традиции. Как только что Америка начала оставаться от Слова Божьего, как только что праведность начинает входить на второй план в Америке, посмотрите то, что творится сейчас там. Падение. И в экономике, и в морали, и в социальной жизни. Падение во всех. Любой народ, кто покушается или покушает. Любой народ, кто покушается на праведность, покушает на свою будущность. Напишите это себе. Если ты, любой народ, кто покушается на праведность, рано или поздно, если ты покушаешь на праведность, если ты идешь против праведности Божьей, oh God,
Ты спасла себя достаточно в преисподней. И у такого народа нету завтра, нету будущего. Можно искать как хочешь. Можно искать любое направление. Можно делать что хочешь. Но ты не можешь обойти Слово Божие. Почему? Потому что написано, что ни одно Слово Божие не пройдет неисполненное. Ни одно Слово Божие не пройдет неисполненное. Написано, Иисус говорит, написано, это Слово Божие, не Иисус говорит, в Псалтире говорит, что Слово Божие 7 раз отмерено и 7 раз прошло через огонь. Испытано. Огнем. 7 раз. Каждое слово, которое в этой Библии. 7 раз испытано огнем. Слово Божие. И поэтому после того, она, все то, что здесь записано, укреплено и запечатлено на небесах. И Бог смотрит над своим словом, чтобы скорейшим образом исполнять их. Иисус говорит об этом и говорит, ни одно йота с этого слова не пройдет неисполненное. Скорее мир пройдет, чем Слово Божье пройдет неисполненное. Это серьезная вещь. Поэтому если Бог говорит, что возвещает народа, только праведность возвещает, не смей идти против этого, не смей. Не смей пренебрегать, или откинуть это. Это чревато опасностями. Это чревато наркомании в обществе. Это чревато болезнью, неизлечимой, СПИДа. Это чревато, всякими трагическими событиями в обществе. Это чревато, назови, умирение народа. Это чревато войной. Это чревато, всякой катастрофы. Праведность. Именно праведность. Восхищает. Я читал дальше. Там же написано бесчестие. Или, вернее, беззаконие. Бесчестие народов. Бесчестие народов – это беззаконие. Представляете себе, почему Бог поднимает таких церквей на Украине, чтобы уничтожить бесчестие. И насколько люди, я даже не думал об этом, насколько люди низко пали благодаря коммунизму, что можно было написать бабушке, причем жалобы о том, что ее дочка или внучка перестала гулять. И мама пишет жалобу в милицию, прокуратуре, ей не стыдно о том, что мой парень и мой сын перестал возить женщин домой. А я хочу внука иметь. А церковь, вау. Им не беспокоится уровня разводов, которые в обществе. Им дом палушки уровня, без, палушки, или как вы говорите. Неважно. Им все равно, сколько детей не присмотрены. Им все равно, сколько детей на угле сидят. Им все равно, сколько детей, просто брошены. Им все равно, сколько разбитое сердце. Им все равно, сколько мужчин и женщин, молодых людей заканчивают жизнь самоубийством на почве этих прелюбодеяний и блудов. Им все равно судьба страны. Но Богу не все равно. Богу не все равно. О Год, Богу не все равно. Судьба Украины в руке у Господа. И Украина написана у Бога в плане. Поэтому мы должны стоять за правду. Мы должны стоять за праведность в этом народе. Если не будет церкви живого Бога, кто стоит за праведность, нету будущего нашей страны. Но будет будущее Украины, потому что мы будем стоять. Они не закроют нас, они не выгонят нас, мы будем провозглашать истину. А пророк, Слово Божье всегда приходил, читайте Ветхий Завет, Слово Божье всегда приходило пророкам Божьим во всех времен. Он говорит, воструби труп, или как это? Воструби труп, возывай, кричи, везде скажи об этом, что праведность Божья возвещает. Читайте все книги Ветхого Завета, Бог всегда поднимает пророка, который направляет народа праведным путем. Когда народ блуждается, когда народ гибнет, им даже не хватило
еще им, Чернобыль. Они хотят, наверное, еще 10 Чернобыля. Потому что такая бесчестие, беззаконие приносит только бесчестие. И Чернобыль это бесчестие. Им это они не сегодня знают об этом. И еще люди, которые называются государственные мужи, еще поддерживают такие заявления. Бог, конечно, откроет им глаза и поможет им понять, что праведность, именно только праведность, возвещает народ. А беззаконие, что такое беззаконие? Когда люди живут, как они хотят. Не расписаны, не так хотим жить. Иди в Западную Европу, люди так живут сейчас. Вот. Это дошло до такого, что в Исландии 10 лет тому назад они дали шпиц, начали давать пись, полюция бесплатно людям. Тоже в Голландии и так далее. Но когда это усугубилось, они теряют будущность. Молодежь никакая, они все сидят на угле, они все изучают секс, уроки на занятия, и уже все. Они начали позвонить в Америку. Пожалуйста, евангелисты, приходите к нам, учитесь во все наши школы. Пожалуйста, мы не знаем, что уже делать. Уже замешательство упали. Беззаконие, а бесчестие любому народу. Неважно какой, почему Европа сейчас процветает. Потому это не из-за того, что Европа сейчас делает. Это из-за того, что их предки положили вчера. В Европе было очень сильно евангельское фундамент было положено. Это то, что они наслаждаются пока. Но со временем, тем больше они деградируются, падают от Бога, вы увидите, что потом будет то же самое. Пастор Владимир был в Швейцарии. Швейцария, которая называется богатой страной, развитой страной. Сейчас, что творится в Швейцарии? Они ездят в Восточную Европу, ездят в Африку, чтобы заказывать женщин и мужчин, чтобы рожать детей для них. Они теряли способность даже рожать. Грех и беззаконие, бесчестие любому народу. Это тебя не поднимет. У них церковь есть, но это как традиция. Есть такие другие церкви, но в основном массу свою они начнут теряться. Теряться в Англии то же самое, и на Западе то же самое. Но Бог поднимает опять новые генерации церкви, которые сильны в праведности. Но мы должны знать, что это Бог дает нам эту ответственность. И когда я молился сегодня и готовил эту проповедь, Бог просто уже с прошлого недели, Бог мне говорит считать эту проповедь. И сегодня Бог мне говорит, эти ситуации, которые у вас есть, потому что я ищу людей, кто будет стоять за праведность в этом народе. Будете ли вы стоять за меня? И мы будем стоять. И апостолы стояли, за это их сажали в тюрьму, за это их убивали, но они стояли. Поэтому Евангелие дошло до нас сегодня. Если бы они не стояли, Евангелие бы не дошло до нас. Ты рад, что Евангелие дошло до тебя? Ты рад, что кто-то положил свою жизнь за Евангелие, чтобы дойти до тебя? Потому что они стояли за правду. Аллилуйя. Вы видите то, что там написано. Праведность, каким образом она возвещает народа? Когда люди, которые живут праведно отношения. Даже в Европе и в Америке, которые сейчас люди падают от Бога, но фундамент насколько сильно, что даже обманывать неприлично. Даже в обществе. Даже они, может быть, неверующие, может быть, просто религиозники, но уже настолько была утверждена праведность, что она даже вошла в систему. Вы заметили, кто в Европе, вы заметили, что они не кидают людей просто так, как это. Потому что эта праведность уже насколько была база, крепкая, заложена, что это то, что спасает их. Вы видите, что все эти страны, они были, их конституция была построена на основании Библии. И их, вы знаете, была реформация, было время, когда церковь действительно влияла и так далее. И за это время была построена очень просто сильное государство в Слове Божьем. Нам придется это делать заново, с нуля здесь на Украине. Потому что коммунизм вещественно все. Единственному поколению, кому Бог доверяет понять и построить будущность для Украины, это наше поколение. Потому что будущее поколение, они уже не знают, что такое коммунизм. Это мы вышли отсюда.
Это мы живем промежутке между коммунизмом и будущим, которое будет. Это мы единственные, вот, которые живут в этом промежутке. То, что мы сделаем сейчас, то, что мы положим сейчас, то и будет фундаментом для того, то, что будет завтра в этом народе. Бесчестие или возвышение. Откройте, пожалуйста, вместе со мной Притчи 11:11. 11:11. Благословением праведных возвышается город. Благословением праведных возвышается город, а устами нечестивых разрушается. В этом месте, где город, можно тут ставить страна, это тоже это вариант. Почему необходимо, чтобы в стране было много праведников? Много праведных людей, праведными сердцами, потому что их устами благословляется город или народ. Что это значит? Вы помните Притчи 18:21? Давайте откроем быстренько, посмотрим. Притчи 18:21. Вы помните, что там? Смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его. Смерть и жизнь во власти чего? Никак нечестивый не сможет говорить жизнь, слова жизни. Только праведники могут провозглашать жизнь. Смерть или жизнь зависит от того, что ты говоришь. Кто слышал эту проповедь? Если вы слышали эту проповедь, поднимите ваши руки. Вы слышали эту проповедь? Смерть и жизнь во власти языка? Такая проповедь есть, я в прошлом году читал. Вы не слышали? Так мало кто слышал. Идите заказывать себе эту проповедь в аудио или видеослужение. Обязательно каждому человеку нужно слышать эту проповедь. Смерть или смерть, что ты будешь иметь в своей жизни, что ты будешь иметь в стране, это зависит от того, что ты говоришь. Если ты грешник и нечестивый, ты не можешь говорить слова жизни. Только праведные говорят слова жизни. А что там написано 11:11 Притчи? Там написано, что благословением праведников благословляется народ. Братья и сестры, мы обязаны продолжать благословлять Украину. Как бы они на нас не смотрели, что бы они нам не делали, мы обязаны, потому что мы праведные. Бог поставил нас здесь, чтобы нашими благословениями город был благословлен. Чтобы нашими благословениями страна была благословена. Чтобы нашими с вами благословениями будущее наша страна была устроена. Только благословение уст праведный благословляется город. А уст нечестивый разрушает город, написано. Каким образом это происходит, если вы не знаете? Слушайте, пожалуйста, обращайте внимание, что говорят неверующие. О, какая у нас проклятая страна, какие у нас проклятые руководители, они вообще, все такие плохие, они сухие, они темные. Устами нечестивых разрушается город. Устами их. А устами праведных благословляется. Поэтому мы никогда не говорим, как неверующие говорят. Почему проблем? Полный проблем дома. Потому что ребенок только растет. Ты такой сухой, ты такой, никакой, ты такой, неумный, ты такой. Я не знаю эти плохие слова, поэтому я не знаю, что они говорят там. Я их не слушаю, поэтому я их не знаю. Короче, ты начинаешь говорить, а ты не знаешь, что в духовном мире космос захватывает твои слова. И когда ты говоришь проклятие твоему ребенку, вот почему он подрастает, и тебе уже не слушается. Потому что все, что ты говорил ему или ей, когда он был маленький, сейчас, когда он подростка, сейчас космос освобождает это все на него. Поэтому ты говоришь, вот ты плохой алкоголик, вот какой муж у меня, алкоголик такой, беспорядочный никакой. Ты смотришь какое-то время, хуже становится. Почему? Потому что ты заказываешь это твоими словами. Устами, слова уст нечестивый, город разрушается.
И в семье тоже разрушается. И страна разрушается. Вот почему мы не говорим то, что они говорят. Хотя экономика плохая сейчас, мы говорим, у нас будет хорошая экономика. Украина благословлена, она благословится, она поднимется. Мы говорим положительные. А те говорят, что пустые лавки или слишком дорогие, но нету будущего этой страны. Нету. Мы это не говорим. Мы говорим наоборот, есть будущее этой страны. Мы будем жить как на Западе. Бог поднимет наше экономическое состояние. Мы поднимемся к лучшему. Во имя Иисуса Бог благословит нас. Вот то, что мы должны говорить как верующие. Потому что устами, благословениями праведны. Не, 11. Возвещается народ. Благословениями праведны. Возвещается народ. Мы должны благословлять. Благословение нашим возвещается. Братья и сестры, Бог зависит от нас, чтобы возвысить этот народ. Вот почему праведность возвещает народ. Вот почему Бог сейчас поднимает такие церкви, где Слово Божие искренно и проповедуется, чтобы грешники все приходили в церковь. Какие бы они ни были грешниками, убийцы, обманщики, пускай все грешники придут в церковь, но Слово Божие меняет их. И они становятся праведниками. И они начнут быть благословениями, потому что благословениями праведными возвещается народ. Через нас, через слова, которые мы будем говорить, через то, как мы относимся, как мы ходим, так будет благословена эта страна. Я помню в Швеции, когда Ульф Экман начал свою церковь, Слово жизни, там гонения тоже шли на него, у них Слово жизни, церковь. А там написано Слово смерти. В метро люди пишут Слово смерти. И газеты, и начали гоняться за них. Но потом, после нескольких лет, существования этой церкви, городская власть и все фирмы города начали, если они хотят нанять людей на работу, они пишут церковь. Пожалуйста, мы просим вас дать нам людей, вот таких секретарей, или инженеров, или кого-то компьютеристов на работу. Потому что ваши всех людей праведны. Не гуляют во время работы, не уходят с работы преждевременно, не обманывают, они работают добросовестно. Когда кто-нибудь хочет работать, сначала они заказывают церкви. Когда нету церкви, только тогда они могут где-то другое искать. Или помещать объявление в газете. Потому что церковь должна размножать праведников. И благословениями праведников город только возвещается. Вы понимаете меня? Вот почему Бог сейчас, Богу все равно, Бог найдет альтернатив. Если какая-то церковь решила просто превратиться в традицию или в обряды, в какие-то только обряды, и люди не меняются, люди не становятся праведниками, образ жизни людей не меняются, Бог поднимает другие церкви, которые изменят today. Потому что он уже делает свое дело в этом народе. Потому что Бог сам понимает, только праведность может эту страну понять. Только праведность может этого народа понять. Поэтому он найдет людей праведным сердцем. И он поднимет их, чтобы через них народ праведный понялся. И чтобы на них, и через них понялась эта страна. Аллилуйя. Вы рады, что Бог решил тебя избрать. Ты рад, что Бог решил тебя избрать в числе этих праведников. Аминь. Я думаю, что это большое благословение. Потому что устами нечестивых, как написано, разрушает город. Даже не важно, какой он, даже если он президент, но он нечестив. Его устами, то, что он говорит, только разрушает. Бог может понять народа. Только через того, то, что мы с вами будем говорить. Аллилуйя. Откройте, пожалуйста, быстренько. Мне надо быстро двигаться. 16 главу притчи. 12 стих. 16-12. Мерзость для царей, дела беззаконное, потому что правдою утверждается престол. Мерзость, слушайте, это огромнейшая мудрость. Мерзость для царей, дела беззаконное.
И представляете себе, сколько у нас, заметьте, что здесь написано не только для царя, а для царей. Это может быть не только для президента, допустим, а для вообще начальствующих. Парламент, это тоже цари, это тоже те, которые направляют, которые, короче, имеется в виду здесь начальствующих в стране. Мерзость для начальствующих, можно сказать, для царей, для беззаконной. И представляете мне, братья и сестры, сколько дел беззаконных делают наши правители. И это приносит в страну только мерзость. Это приносит мерзость. Но что может это исправить? Если будут праведники. Праведные сердца, которые будут говорить правильно. Это один способ, как это исправить. Следующее, как можно это исправить? Потому что правдою утверждается престол. Но найдите, братья и сестры, если царь или цари знают праведность Божью, если они живут праведно, это престол, это конституция утверждается. Но страна, экономика страна, политика страны, престол, это как олицетворяет себя политика. Ну, царь, политика, престол, политика, политическая система страны, государство может утверждаться только тогда, когда правители, только правдой, написано, престол утверждается только правдой, только тогда, когда правители, люди во власти, поступают по правде, когда они знают, как, не обязательно быть верующими даже, но лучше, когда они верующие, потому что только верующие, возрожденные могут быть праведники. Потому что ты должен быть омыт кровью Иисуса, чтобы быть праведным. Но даже если ты не праведник, но написано правдой. Есть люди, которые не верующие, но они поступают по правде. И правдою утверждается престол. Хотя, может быть, они не верующие, но потому что они поступают по правде. Престол. Экономика, политика, она утверждается стабильно. Потому что есть правда в правительстве. Вот почему наше правительство наше парламент должно прийти Евангелие. Евангелие должно войти в парламент. В Америке, допустим, это самое, приглашаю каждый квартал открытие парламента и так далее. Даже там есть действующая церковь. Да? В американском парламенте, в конгрессе, есть церковь там. Есть свой пастор, среди конгрессменов. Потому что правда утверждается Христом. Вот почему мы с вами должны делать все возможное. Слава Богу за то, что на этой неделе мы молимся. С завтрашнего дня мы постимся до следующей пятницы. Мы молимся за покаяние власть, правителей наших, особенно президента, и от президента до всех, которые его помощников. Потому что без помощников его тоже престол, это все равно будет мерзость, если они поступают не по правде. Потому что написано, что мерзость для царей, для беззакония. И представляете себе, братья и сестры, если правду говорить в глаза, сколько для беззакония делается и творится каждый день в нашей власти. Является мерзость. Вот почему мы обязаны нести истину. Вот почему мы обязаны кричать на весь голос по телевизору везде правду Божию. Я пришел однажды в комитет по делам религии, и тот говорит, мы вам не продлим визу, потому что тот вам дал право, вы иностранец, ни один иностранец так себя не ведет, как вы ведете себя, вы выступаете по телевизору, то вам дал право править страной. Они не понимают. Они не понимают, что есть то, что называется Жезл, который идет с Иуда. Но я не говорю от своего имени здесь. Я слишком маленький. Я слишком некрасив, несимпатичный, неинтересный, не красноречивый, чтобы даже себе слышать. Я не могу уйти из дома, чтобы послушать тебя. Только если я сам это делаю. Когда Бог делает это. Когда Бог это делает, вся страна преклоняется перед именем Иисусом. И не важно, как я выгляжу, и не важно, как я говорю, и не важно, какой я.
Из Божья истина выходит из уст его помазанников. Бог не видит раз, Бог не видит людей, Бог видит его слугов, Бог видит помазанников, и Бог делает все равно, что он говорит. Собака лает, и ураган, караван едет, или как? Да, караван идет, собака лает. Пускай лает собака, но все равно ураган идет. Караван идет. Амин. Вы думаете, это правильно? Караван пускай идет, пускай собака тоже лает. Это то, что Бог делает. Бог продолжает свое дело. Не важно, что человек говорит. Он просто говорит, пускай собака лает. Но караван Божий идет тоже. Амин. И на самом деле я понимаю их. Но вы, как украинцы, и действительно, я должен в этом вам сказать, жалко, что я не украинец. Я не знаю, почему Бог мне не позволяет у себя на родине быть пастором. Я просто пойду повсюду, войду в каждый кабинет как пастор, или вообще как верующий, просто пойду куда угодно, просто эта истина должна дойти до каждого из них. So праведность возвещает. Но, к сожалению, я иностранец. Это меня очень связывает. Но я хотел надеяться, что кто-нибудь из вас, однажды Бог просто это слово дойдет до некоторых из вас. И возьмет слово Божье, скажет, я пойду, куда Бог направит меня. И вы знаете, есть один брат, который это делал в Тарезе, есть такой город в Донецкой области. Он пастор, он украинец, конечно. И он закончил библейскую школу, он был пастором в маленькой церкви где-то человек 100. Но он просто говорит, я буду проповедовать всем. От мэра до начальника кого-то, милиции. Он начал ходить каждый день, у него понедельник, милиции, вторник, хотя бы 5 минут. Солдат или генерал, четверг, какой-то день. И он таким же образом записался к мэру города. Они не хотели его принимать долго, но он пробился однажды. И когда он пробился туда, он начал просто вот эти слова, которые я говорю вам. Я не знаю, какие слова он говорил, конечно. Но, короче, на основании Библии он просто начал говорить ему. Тот говорит, что я, конечно, неверующий, я атеист и так далее. Но оказывается, что то, что он сказал, все запомнилось ему. И тот даже хотел уехать в Америку на постоянное жительство. Его родители уехали, и он тоже хотел уехать. И он уже собирает документы. Все уже оформлено, чтобы на следующий месяц уехать. Тут поднимает мэра до должности губернатора Донецкой области. Он стал губернатор. Убили в прошлом году, или 2 года назад, бывшего губернатора. И этот мэр стал губернатором. И тот просто позвонил, он уже был в Москве, чтобы уехать. А тот говорит, он позвонил, он слышал, что его поставили мэр, и он позвонил ему, чтобы поздравить его. Он говорит, где ты был? Я тебя искал. Я тебя ищу по своему городу. Ты пастор, я тебя не вижу в своей церкви. Я повсюду тебя ищу. Но почему ты меня ищешь? Ну, потому что с тех пор, как ты ходил ко мне, когда я был мэр, слова, которые ты говорил, я знал, что они правда. И я прошу тебя, чем ты занимаешься? Он говорит, я хочу уехать. Он говорит, я прошу тебя только об одном. Пожалуйста, я хочу, чтобы ты стал заместителем губернатора. Пожалуйста, будь моим заместителем и помощником. Это человек, который не закончил больше средней школы. Он стал замгубернатора. Сейчас этот губернатор стал министром сейчас. И он приехал сюда. Потому что он верил Богу. Он просто евангелизировал. Он сейчас большой человек. И церкви в этой области, в этой Донецкой области, все они свободны, они растут, они получают все телевидение бесплатно, они получают все бесплатно. Потому что сам губернатор верующий, пастор верующий.
Я не знал, может быть, Бог тебя тоже кому-то уже говорит, сей слово. Не принимай, я атеист, пускай он атеист, но ты сей слово, Не отступай. Сей слово повсюду. Я думал, куда я не могу идти, если я даже не украинец. Я не могу идти, может быть, в некоторых местах. Но если я один не могу идти, зато тысяча из вас может идти. Почему бы не воспользоваться? И чтобы просто Слово Божие, истину показать нашим людям. Вы не представляете, они ждут кому-то, кто им скажет. Они ждут кого-то, кто скажет им истину. Они не знают. Они изучают Маркса, они изучают Энгельса, они изучают что угодно. И если они пытаются читать Библию, не доходят до нее, они же не понимают. Праведность возвещает. Я продолжу воскресенье.